Девушке подарили старинные настенные часы. Они заводились вручную и почти не тикали. Но после этого по ночам она начала слышать, как кто-то шепчет. Прямо вот изнутри маятника. Она сняла их и вынесла в кладовку. Но с тех пор каждую ночь в 4:03 она слышала стук маятника и какие-то непонятные шорохи. Хотя на секундочку, в тот момент они уже не были заведены. Друзья, подписывайтесь на канал, если любите страшные истории. Ну а если вы хотите погрузиться в более длинную, жуткую атмосферу, то обязательно смотрите мой новый большой ролик, он уже на канале.